Доброго ранку. Доброго ранку, друзі. Ми вже на гостьовому майданчику, і мені дуже приємно представити усім вам, що сьогодні у нас в гостях Вікторія Ставріаніді Стагадюк, ведучий майстер сцени, заслужена артистка України, актриса Кіровоградського академічного обласного театру «Ляльок», а також мій викладач, друзі. Доброго, Доброго ранку вам. Хто це з вами прилинув сьогодні? Здравствуйте. Це моя любимая героїня із нового прем'єрного спектакля Наймичка. Тарасу Григорьовичу Шевченка uh -huh. Ганна. А мені схоже на Катерину, яка вештається, шукає свого чоловіка Москалика. Розкажіть, будь ласка, скоро таке свято буде чудове, ваше професійне. Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до театру? Чи ви мріяли от, душею і серцем ще за шкільною партою, хотіли стати актрисою? Хотіла, звісно, хотіла. але спочатку складувалася так, що... Ноги и руки uh -huh. тренировала в спортивной школе. Uh -huh. Постоянно бегала, кроссы, участвовала в эстафетах спортивных, ездила на соревнования с 1 по 10 класс, а то ли судьба, то ли Божье проведение привело меня в кукольный кружок нашего районного дома культуры. У меня были великолепные мастера, любители кукольного искусства, муж и жена, которые э, дружили с Центральным театром кукол в Москве имени uh -huh. Сергея Владимировича Образцова. Они много нам дали, привили любовь к театру кукол. Поэтому, когда заканчивала 10 класс, я точно знала, что буду поступать в театральный... Uh -huh ведения и именно э, на отделение актер театра кукол. Угу. Мы и вас с наступающим профессиональным святым Днем театра. И что для вас есть сцена в вашем жизни? А вот вы сами ответили. Сцена для меня это жизнь. Это все для вас, так? Да, это все, конечно же. Как вы понимаете, есть такая, ну, наверное, для многих э, смешная профессия и, наверное, несерьезная. Многие так считают, несерьезная профессия, играть уже взрослым людям, играть в куклы. Ну вот мы посвящаем этому всю свою жизнь. Поэтому без сцены, без нашей родной кировоградской сцены, я просто не представляю себя. А как эти ляльки выготовляются? Кто их делает? Какие специальные мастера? Как да, все? специальные мастера. А можно, можно под подивиться? Можно, только Ой, она прекрасно. уже заготовлена. Такие да, в ней очень Вот такая виразны. кукла. Дивиться на ней. Бачите, какая гарна лялька. Такая система куклы называется скульптурная кукла. А она может рухаться? Да, да, да. Но ну, здесь Боже, она заготовлена так, думаю, сейчас на определенную покажите, сцену. Мы гипнотизуем. Она ага. <laughs> такие очень гарные. Это шарнирная кукла. Угу. То есть у нее ручки, мне, голова, туловище. Все на шарнирах. С такой э, системой кукол наш театр сталкивается э, второй раз. Mm -hmm. Mm -hmm. Первый э, раз это э, постановка Анатолия Полика <coughs> э, про маленького ослика mm -hmm. и э, э, вифлеемскую звезду. Так и называется дорога Вифлеем. Э, там специально э, мы просили, заказывали великолепного мастера кукольного Виктора Мироныча Никитина. Угу. Он известен на всю Украину и не только. Угу. Сотрудничает и с Днепропетровским театром кукол. Кстати, это мой мастер по технологии изготовления кукол угу. в Днепропетровском театральном училище. И сейчас он еще является членом коллектива и художником Курского театра кукол. Угу. А у вас є найулюбленіша роль чи образ, можливо? От якраз із цього спектакля «Дорога в Біфлієм» Ослик – любиміша моя кукла. А, ну і от тепер... А оцей Ослік, він розмовляє, Віслюк? Звісно. Вашим голосом? Звісно. А можеш, Анна, щось сказати нам? Звісно. Хай поспілкується з нашим глядачем. Анна. Вы знаете, Привет. когда я сюда ехала, водитель спрашивает, что куклы сегодня будут петь и танцевать, я говорю, угу. нет, скорее всего, страдать. Потому что я приготовила минутный монолог угу. Угу. из нашего спектакля Наймочка, в котором центральным образом как раз и является образ Ганны угу. с тяжелой судьбой женщине покрытки, которая принесла в жертву себя ради будущего своего ребенка. Ой, туманы, туманы, милатаны, таланы, Чему меня не сховаешь отут серед лану? Чему меня не задавишь, у землю не вдавишь? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив тяжолої долі. Я не сама. Єсть у мене й батько, і мати. Єсть у мене туман і туманочку, брате, дитя моє, мій синочок, нехрещений сину. Не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть. Я й не буду знати, як і зовуть. Дитя моє, не лай мене, молитимусь із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Я так тебе, я так люблю. Без тебе я не проживу і дня єдиного мій сину. Моя найкраща дитино. Без тебе сонця не уздрю. Без тебе я умру, Умру. Ой, боже, браво. Дякому вам. Вы вы вам, знаете, не нужно еще не, не только ляльками показывать ему, вам нужно сами изыграть. Вы, така, вы Особенность этого спектакля как раз в том, что э, мы играем в живом плане угу. два актера в этом спектакле. Угу. Я и мой партнер, молодой актер Иван Кучерук, очень талантливый актер. Как бы сам напросился в этот спектакль, и сразу же у него uh -huh. получилось. Uh -huh. У нас, я считаю, великолепный дуэт, мы чувствуем друг друга, а самое главное, надеюсь, что мы чувствуем и передаем всю ту палитру чувств человеческих, которые вложил Тарас Григорьевич Шевченко в образы. Мы являемся и ведущими, то есть читаем от автора, и соответственно я играю и Анну, и Катерину, ну, и Катерину. И, да, а и не играете? нет, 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 нет причина, и не бабу Настю, а мой партнер все мужские образы, которые нет. есть в этом спектакле. Вот очень приятно, что этот спектакль получил несколько наград уже, потому что в том году, в том театральном сезоне была премьера, как раз к юбилею нашего театра, нам исполнилось 75 лет, и 25 числа мы отыграли премьеру для гостей нашего юбилея. Вот. А уже в мае месяце мы поехали на 9-й международный фестиваль в Венеции «Подильская лялька». Угу. И э, в тяжелой борьбе среди 16 э, коллективов, э, причем многие коллективы были э, из других стран, угу. мы заняли э, призовое третье место. Витаем у вас! Спасибо! Вот еще одну награду получили именно на этом фестивале за лучшее музыкальное сопровождение. В чем особенность нашего лучшего музыкального сопровождения? В том, что в основном у всех музыкальная фонограмма. У нас же живые музыканты без ну, которых это, теперь ну, я уже и не представляю, как можно играть этот спектакль. Но, к сожалению, так складываются обстоятельства, что вынуждены уже играть под музыкальную фонограмму, а изначально ребята Тимофей скрипач и Настя бандуристка ну, просто замечательно влились в наш в актерский состав. Так, да? да, бандура, как вы понимаете просто Назвини, да, так, да это украинский инструмент без него ну просто никак не представляешь себе украинское село красоту украинского села украинской Шероту, природы су, да, да а скрипка есть. рвет душу и просто наружу э, выливаются все человеческие чувства угу. поэтому не представляю как мы дальше будем без живой музыки Поэтому заслужена награда для наших музикантів це диплом за лучшее музыкальное сопровождение. Ми вам дякуємо. Дякуємо Винка. І Анничків Дякуємо за малятком потерчатку. Мика не хрещене. Вам успіхів, нехай всі знають, що таке мистецтво воно заслуговує на велику пошану, тому що це насправді це важко передати емоцію, от лялькою і са, самостійно ти розвиваєшся. Ну я б хотів вас побачити в ролі якоїсь драматичної актриси. Мені здалося, що ви отримали всі Оскари на світі. Мені так Спасибо здається. Ми вам дякуємо <реш> за <зі> святом <реш> вас. Ну а далі реклама побачимо з вами за хвилину.